Делаем туалет из туалетной бумаги самолетик. Всем привет! Да, я тоже сейчас включу. Сгибаем. Вот так вот. Сгибаем. Теперь разгибаем. Складываем. Вот так вот. Вот. Нужно, конечно, подождить. Но вы за мной не повторяйте, как. То есть ровно делайте. Вот. Берем, складываем. Берем еще раз. Складываем вот так вот. Уже ровненько. Вот так вот. Сейчас. Вот так. Нужно подогнуть. Вот так вот. Теперь загибаем. И загибаем. И берем его. И вот так вот ровно его сгибаем. Получается такой самолетик. Заворачиваем крылья. Ровно, чтобы они совпадали. Вот так вот. Вот так сгибаем. И разгибаем. Камеру туда. И сейчас мы проверим, как разлетает. Нормально. И поставьте лайк. Всем пока.